Здравствуйте, ребята! Мы начинаем нашу передачу «Спроси у Всезнамуса». Я профессор Всезнамус и готов ответить на любые ваши вопросы. Задавайте. Здравствуй, Степа. Здравствуйте, профессор. Здравствуйте, ребята. Я главный помощник ученика профессора Всезнамуса Степа Недотепкин. Профессор, со мной все в порядке? Я никак не изменился? Да нет, ничего, все так, как было. А рост у меня точно такой же, а? Рост? Да. Ну, рост. Рост. Мне кажется, и рост все. Хотя знаешь что? Что? Ты знаешь, мне кажется, ты был в другой одежде, и ты чем-то взволнован. Да, профессор, понимаете, я вчера по телевизору увидел нашу с вами передачу. Так. И я там был совсем-совсем маленьким. Я там был такой маленький, что аж поместился вот в этот черный ящик. Степочка, ты был в телевизоре. Это было твое изображение. А здесь ты – это ты. А в телевизоре было изображение. Или вот, например, это твое изображение. Изображение твое. Понимаешь, Степа? Профессор, ну он точно так же себя вел. Он тоже двигался. Он говорил, как я на. Степа, это великое чудо телевидения. Попасть в телевизор нелегко. Это длинный и трудный путь. Ребята, все, что вы видите по телевизору, это работа большого количества людей и машин. Мониторы, пульты со множеством кнопочек. Без них никак не обойтись. Через мониторы люди следят за тем, что снимают видеокамеры. С помощью пультов люди управляют процессом съемки. Как сидит ведущий, все ли в порядке со звуком, с какой стороны лучше снимать. Все должно быть проверено, прежде чем картинка попадет в телевизор. Ребята, но дорога к вам очень сложная. По дороге к вам происходит с нами, невероятные превращения. А мы поедем, дайте-ка угадаю, на автобусе. Хотя нет, на самолете мы полетим. Нет, Степа, мы выберем другой путь. Нам понадобится камера, провода и еще много-много разного оборудования. О, точно. Камера, провода. Люблю это дело вообще, профессор. Степа. Улыбнитесь, я вас снимаю. Степа, не надо играть с камерой, Степа. Это очень сложное оборудование. Ребята, посмотрите, это объектив. Камера, Степа, считывает твое изображение. Камера считывает? Она Да. еще и считать умеет? Вот видишь, в объективе есть специальные линзы. Вот здесь мы с тобой видим линзу большую. Это не та, которая стоит в камере. Но принцип ее тот же. Она уменьшает. Видишь? Она уменьшает твое изображение. Ух И ты. вот здесь, в объективе линзы, она тоже уменьшает наше изображение. Уменьшает. Мы становимся маленькими. Ну-ка, Степа, улыбнись. Так, хорошо. Улыбочку. Лукавый глаз. Все! Снято! Ты в камере! Я? В камере уже? Но не ты, а там твое изображение. Профессор, а как же мы все-таки попадем в телевизор к ребятам? Какой вопрос, ребята? Степа, я сейчас открою великую тайну. Степа, чтобы попасть в телевизор, вернее, чтобы наши двойники туда попали, в камере есть специальный код, который твоему двойнику сообщается. И по этому коду тебя узнают и пускают в телевизор. Пускают туда. Пускать телевизор? Да. А у меня есть идея, профессор. Да. Давайте мы с вами станем секретными агентами. Да, давай. Вы будете скрываться под именем Бегемот, Хорошо. а я буду Компот. Компот. Прекрасно. Итак, Алло, Бегемот. Да-да. Как слышно? Компот. Я слышу прекрасно. Приготовься. Сейчас мы проникнем в провода и побежим. А далеко бежать-то? Степа, мы побежим далеко. Мы побежим на телебашню, на самый верх. Ну что, мы же в телевизоре? Нет! Ты устал? Устал, конечно. Вот, наконец мы на телебашне, а теперь мы полетим! Не, профессор, я летать не умею, я отказываюсь. Да нет, но я знаю, что ты летать не умеешь, а твой двойник очень хорошо летает. Не беспокойся, нам осталось немножко пролететь от телебашни на крышу домов, где живут ребята. Ладно, сейчас еще чуть-чуть и...
И Ура! Мы уже Приземлились! Мы уже на финишной прямой. А теперь нам осталось только пробежать по проводам от телеантенны до телевизора, сообщить там наш секретный код, и нас пустят в телевизор, и мы будем в гостях у наших зрителей. Ух ты! Да, Так это же я! да, Степа, это ты. Но пока мы тут друг друга снимали, нам пришло письмо. Так, кто нам пишет? Это письмо нам прислал Ваня Полянский, которому 8 лет. Здравствуй, Вань. Ваня пишет. Угу. Пришли мы с мамой в магазин один Так. раз. Нужно было купить яблоко для яблочного пирога. Для яблочного пирога. Да. А продавщица стоит с закрытыми глазами. Мама говорит ей: килограмм яблок, пожалуйста. А продавщица стоит и не слышит. Я подумал, что она уснула. Но разве можно спать стоя, профессор? Как вы думаете ответить на это сообщение? Профессор? Профессор! Ой, кажется, здесь змея, она сейчас утащит ваши очки. Стоп! Очки, мои! Где мои очки? Мои очки на месте. Степа, ну перестаньте меня разыгрывать все время. Ну, профессор, ну вы уснули, ну нужно было как вас разыграть. Нет, Степа, я не уснул, я просто замечтался. Я так люблю яблочные пироги. Я думаю, что и продавец в магазине тоже замечтался. Потому что он не заснул. Люди не могут спать стоя. Понимаешь? Когда мы спим, то все тело расслабляется, дыхание становится ровным, глаза закрываются, руки и ноги становятся тяжелыми, их тянет вниз, вниз, вниз. Степа! Проснись! Нельзя спать стоя, ты упадешь. Как упаду? То есть никто не может спать стоя вообще? Нет, ну почему никто? Лошади, например, могут спать стоя. Лошади спят стоя? Да. Как это? Ну, понимаешь, у них в ногах есть, такой своеобразный замочек, который защелкивается, когда лошади засыпают. И поэтому они могут спать стоя, тем более у них 4 ноги, а не 2, как у нас. И что ты делаешь, Степа? Пытаюсь освоить замок. Я просто хочу попытаться спать как лошади. На ночь буду закрывать свои ноги. Степа, этот замок тебе не поможет. Люди не могут спать стоя, ты упадешь. Отложи твой замок. Профессор, а я ведь тоже хочу научиться спать как-нибудь вот так вот по-оригинальному. Оригинально? Ты знаешь, оригинально спят летучие мыши. Ну, это те мыши, которые с крыльями. Ты знаешь, они цепляются лапками за стенку и спят вниз головой. Что за фрукты растут на дереве? Это не фрукты, это спят летучие мыши. Если у тебя на лапках есть острые коготки, ты можешь зацепиться ими за что-нибудь и повиснуть вниз головой. А если ты летучая мышь, то можно еще и поспать, а крыльями укрыться, как одеялом. Из такого положения в случае опасности летучей мыши легко взлететь, стоит только расправить крылья. Ух ты. Да. Нужно будет освоить этот способ, конечно. Да. Ага. Профессор, а давайте вернемся к обычным мышам. Как же они тогда спят? Обычные мыши спят, скажем, обычно. Они укладываются на бочок и хвостиком закрывают голову. Отлично. Змея у меня будет вместо хвоста, значит. Нет. Подождите, а как же тогда змеи спят, получается? О, змеи спят, свернувшись в клубок или в узел. Вот так. А, видишь? В узел? Да. Ну и ну. Не, ну в клубок понятно, конечно. А вот в узел, вы представляете, просыпаетесь утром, Так. и из этого узла нужно полдня, как минимум, чтобы выбраться. Степа, я понял, как надо тебе спать. Тебе надо спать, как птицы на лету. Ты знаешь, некоторые птицы спят на лету, летят и спят. Перелет в теплые страны далекий и очень долгий. Времени на остановке у птиц нет. Так хочется быстрее долететь до солнечных теплых мест. Но остановки некоторым птицам не нужны. Они могут спать на лету. Тот, кто хочет поспать и отдохнуть, перелетает в центр косяка. Глаза закрываются, птичка засыпает. Отдохнувшие птицы уступают место другим.
ряды стаи перестраиваются, и уже следующая группа птиц погружается в сон. Нет, ну это невозможно. Почему? Потому что вокруг горы, моря всякие. И надо Интересно ведь смотреть Надо вот так. все посмотреть, я понимаю. Ну тогда попробуй, как спят цапли или утки. Они встают на одну лапку, а клюв прячут в перья. Ну, Ну-ка. щас. Так. Ну? Что, удобно? Да нет, совсем неудобно. Неудобно? Да, лучше я буду спать как обычно, в мягкой, теплой кроватке. Правильно, потому что во сне самое главное, ребята, удобство. Во сне надо выспаться, чтобы получить заряд бодрости и утром стать веселыми и бодрыми. Правильно? Правильно! А, Степа, нам пришло письмо. Давай ответим на вопрос, ребят. Профессор, а наш ящик, судя по всему, не спит никогда. Да. Пришел вопрос нам от Коли. Добрый день, Коля. Коля пишет: на уроках физкультуры я бегаю быстрее всех, но чем быстрее я бегу, тем быстрее у меня что-то стучит в груди. Что это? А что это, Степ? Профессор, а я думаю, знаете что? У него просто в кармашке вот такие вот часики, видите, и они стучат так. Степ, а ты знаешь, у меня совершенно другая версия. Я думаю, что при быстром беге человек слышит стук своего собственного сердца. Вот ты знаешь, где у тебя сердце? Конечно. Степа, ну когда ты, знаешь, что сердце находится с левой стороны, ты чувствуешь, как оно бьется? Да не особо вроде. Ну хорошо, тогда побегай. Я пока ребятам объясню немножко. Сердце – это особая мышца, которая безостановочно гонит кровь по телу. С каждым ударом сердце сокращается и выталкивает в тело очередную порцию крови. Ну, Ух, я все слышу там. как оно настучалось. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, как барабаны. Профессор, Да. а какого размера у вас сердце? Знаешь, Степа, с ростом человека сердце тоже увеличивается. Но какой бы ни был у тебя рост, сердце всегда по размеру чуть больше твоего кулака. Ух ты, какого у вас сердце большое. Да, Степа, нам пришло очередное письмо. Так, и кто же нам пишет? Пишет нам Маша из Новосибирска. О, привет Новосибирску, Маша. Маша пишет: здравствуйте, профессор и Степа. Добрый день. Мой дядя недавно вернулся из Шотландии и привез открытки, на которых изображены мужчины в юбках. Разве такое бывает? Смотрите, она нам свою открытку прислала даже. Степа, у этой юбки есть название. Это килт. Национальная шотландская мужская одежда. Килту уже более 300 лет. Сначала килт был не юбкой, а пледом, который носили на талии. Шотландия – это страна гор с очень влажным климатом. Там часто идут дожди. В горах килт был просто незаменим. Он позволял свободно двигаться, быстро высыхал, чего нельзя было сказать о брюках. А ночью он превращался в теплое одеяло. Профессор, а может быть килт не в клеточку, а в какой-нибудь горошек или цветочек? Ты знаешь, расцветка килта – это не просто узор, это своеобразный паспорт. По количеству цветов в клеточке можно было сразу отличить, я не знаю, слугу от хозяина, воина от поэта. Ну я тогда поэт, я знаю много стихов. Да, а я мудрец. А что, такие юбки до сих пор, что ли, носят шотландцы? Килт надевают, в праздники. Это национальная мужская одежда. А праздники шотландцы, ой, как любят. Ты знаешь, у них есть такой любимый национальный танец рил. Я тебе сейчас научу. Смотри внимательно. Чтобы танцевать этот танец, нужно делать такие движения. Нужно скользить, подпрыгивать, а руками подрыгивать, скользить, подпрыгивать, Ой. руками подрыгивать, скользить, подпрыгивать. Как его легко танцевать. Ах, какой танец! Ах, какой задорный, веселый танец! Скользить, подпрыгивать. До свидания, дорогие ребята! Пишите нам свои письма. Сегодня с вами были профессор Сизнамос Его верный помощник-ученик Степа Недотепкин. До новых встреч!